Упал. Это клавиатура упала со стола. Вытянул, наверное, хотел вытянуть. Ты знал, что банка она упала. сгорает? Алюминия. Знаю, конечно. Вот, смотри. Не надо, подожди. Потом бросишь. Так сейчас самый жаркий, что? Ну, Она прям вот так вот жих и сгорает. Я знаю, сейчас я вот сниму. Я знаю, что он сгорает, там алюминий. Дотла прям. 0,5. Так ты уже минут полторы. Ну так мне надо в YouTube выложить. Чтобы Хватит больше было полторы. этих лайков.